миллиона долларов, с трудом бы выживали. И классно, <laughs> что сегодня вы предприниматель, ведете Тогда Мама была на базаре, торговала бантиками и резиночками. Если ты ожидаешь, что ты приедешь и все упадет с неба, и все прям будет великолепно прямо сразу, такого не бывает. Сама постройка заняла три дня. Здесь все продается до 24 часа. Hello and Welcome – Це проект з нуля про українців, які приїжджають підкорювати Америку, і їм це вдається. І наша сьогоднішня героїня Яна вона в 16 років. Одна однісінька приїхала в Америку. Спочатку програма обміну це була, а потім ви приїхали на навчання. А своє дитинство ви згадуєте на полтавському базарі? Розкажіть свою історію. Виросла я в А Училась в англійській школі. Um, единственное, почему я сюда попала, потому что знала английский. Программа, программа в которой я приехала, это была uh, Freedom Support Act Future Leaders Exchange, FSA Flex. Uh, по этой программе приезжали дети из постсоветского пространства, которые должны были научиться западным ценностям, вернуть их назад в Украину, и в Россию, и в Казахстан, и везде. И после этого мы все вернулись, ну не все из нас потом вернулись на постоянное, на постоянное проживание. Пока я здесь училась, я работала. Работала на э, женщину, которая нашла объявление в школе на доске объявлений, работала уборщицей, убирала и стирала, готовила, помогала, все, что ей нужно было делать, я и делала. Зарабатывала деньги в Украине тогда. Нужно было дать хорошую взятку у нас 90-е годы были, нужно было дать хорошую взятку, чтобы поступить, и нужно было платить за обучение. У нас денег не было. То мама была на базаре, торговала бантиками и резиночками. мамы был весь оборот ее денег, был 100 долларов. Мама собрала, собирала 100 долларов, ехала в Одессу, покупала товар, продавала товар, и мы назад возвращались. За это мы жили. Мы сейчас на объекте, который строит Яна. Как давно вы его будуєте? Мы начали строить этот объект в 20 грудня так швидко Угу. вже збудований каркас. Це, угу. це місяця навіть місяця нема. Місяця нема. І я дивлюся, що американці будують просто це дерево і фанера. Дерево, дерево, фанера. І не холодно в таких будинках. Тут нема ще інсоляції, тут буде, буде ще утеплення для стін. Ще нема, і буде на ві на криші ще буде утеплення. За скільки ви цей будинок збираєтесь продати? 288 тысяч. Он такие же точно, как через, через дорогу на еще на, на один такой. Мы уже продали его. Сколько приблизно вы на нем заработаете, как думаете? Надеемся на 50 тысяч. У нас будет гараж, но ну, мы, по идее, должны через гараж войти в эту сторону, но здесь довольно трудно. Мы, может быть, пролезем через дырку. Если у нас получится... Одна из полей. Здесь тоже вторая, вторая ванная, припирающая. То есть это нас что считается. То есть это главная, главная спальня с ванной, которая здесь не припирает. Здесь у нас будут большие двойные двери, которые открываются на, на задний двор. Этот рынок для продажи домов вырос очень сильно с 2020 -го года, то есть после ковида. Во время ковида очень много людей бежало с побережья, и они все убегали в штаты, где была свобода. То есть у нас тут в Оклахоме довольно свободно было. Очень много людей переехало, с того времени э, цена домов очень увеличилось То есть для нас, когда мы покупали наши первые дома 20 лет назад, дом за 300 тысяч долларов, за 288 был совершенно это было дико. Это был, это был, называется, огромный дом на, на 5 спален и 4 ванны. Да? Сейчас в данный момент, сейчас обычный, я бы сказала, самый обычный дом, как вот этот, стоит 2000, да, 288 тысяч. То есть это насколько цены выросли. То есть если сейчас, например, купить дом, ну, будет ли, вопрос будет ли увеличиваться. Цена. Это неизвестно. Это тоже в зависимости от того, насколько люди приезжают в Оклахому. Чем больше приезжают, тем больше эм, взраст... цена, да, увеличивается цена. Вы сказали, что у вашей семьи тут не было денег, чтобы оплатить навчання тут в университете в Штатах. Как так сталося, что вы все-таки остановились в университете? Я взяла займ на 30% на первый семестр. Когда я уже была здесь, я снова начала работать прямо тут в ресторане прямо на кампусе работала. У нас один из друзей, у меня был доктор, и у него был, была пациентка. Интересная история. Она а, психиатрическая была пациентка, у нее была шизофрения, но у нее были деньги. Ей нужно было, чтобы к ней кто-то жил и за ней присматривал. То есть я у нее была ночная сиделка, А нам не зарплату, этим я оплачувала, после этого мне больше не пришлось брати займов? А як ви зараз думаєте? От ті люди, які приїжджають э, сюди в зв'язку з війною, чи з інших причин, і їм зараз нам 35, от як мені, наприклад, э, чи радите ви брати займ в університети і йти вчитися, чи краще все ж таки вже знаходити якусь роботу і? ну, выжить и по -иншему. Это зависит от того, на кого вы хотите учиться. То есть, если есть много работ, на которых не нужно образование, а есть много, на которые нужно образование. То есть, в зависимости от того, на кого вы хотите учиться и какая у вас будет зарплата после того, как вы закончите университет. То есть, если вы пойдете учиться на Ориент, um, да, например, uh, на медсестра, uh, registered nurse, можно отучиться 4 года, получить, получить взять займ, хотя бы, на, на, может, частично, может, полностью, а, но отучиться на медсестру, и потом, если будет хорошая зарплата, ты сможешь этот займ отплатить в течение 50 лет. Да, 35-45 не так может, и страшно, в принципе. А, но если учиться, например, получить. А, bachelor degree и потом идти преподавать в школе и быть учителем, который зарабатывает 25 тысяч в год, ты этот займ никогда не отплатишь. Хотя есть программы в некоторых школах, где можно работать, которые, если ты проработаешь в определенном school district, в определенном районе школы, которые смогут отплатить твой займ за тебя в течение 5-6 лет, если ты будешь продолжать работать в этой школе. вы мечтали жить в Америке. Как таке возможно? Вы смотрели в Полтаве какие-то фильмы американские? Чи звідки це? фильмов, фильмов не было у нас еще в пять лет, когда я была, у нас еще была хорошая занавесть да, была мыться за В Советском Союзе жили дедушка. У меня был дедушка. Дедушка был ветеран второй мировой войны. А он жил с одной ногой. Он потерял ногу был во, во время войны. Но он за свою войну, за, за свою историю войны, он прошел через весь Советский Союз до Берлина, а потом от Берлина дошел аж до, до а до Японии почти не дошли. То есть пешком это они все проходили, или на поезде не знаю. Но когда он был в Берлине, они встретили американцев. Дедушка был влюблен в Америку и в американцев, он рассказывал, сколько они добрые, насколько они хорошие, какое у них все самое великолепное, самая хорошая тушенка, самый вкусный хлеб, все самое-самое. Ну конечно, если на то пошло, они, наверное, голодали, советская армия подумайте в то время. Их накормили американцы, они были рады, но он всегда с детства мне говорил, ты вырастешь, поедешь в Америку. А когда вы сюда переехали, вот uh -huh. эти ваши ожидания, они произошли? Да. Американцы вообще очень доброжелательный народ. Они, я бы сказала, очень открытые, очень готовы помочь, всегда готовы тебе помочь. Вы учились тут три с половиной года, и в результате вы стали доктором наук? Три с половиной года я училась в уолл робертс в этом университете. Я получила bachelor's degree, это степень бакалавра угу. по биомедицинской инженерии. Угу. Но оказывается, это моя ошибка была, я маленькая была, не знала. Оказывается, моя программа была не аккредитирована. Так это тонкущие. Да, да, очень очень деталей много. Но дело в том, что если нет бакалавра по инженерии, я не могла право сдавать тест на, на профессионального инженера без дополнительного обучения. Кстати, когда поступаешь на, на PhD, ну, в, смысле, в смысле, на доктора наук, когда учишься, на научные категории, то есть инженерные, разные научные, даже, даже petroleum, то есть это все, что связано с нефтью, здесь остался, это все бесплатно, то есть это все оплачивается государственными деньгами. Науковец в Америке может зарабатывать где 120 тысяч долларов. Да на рик на рик за была приблизно ваша зарплата да лимит был на 4 года после этого мне приходилось по в другой штат и находить другую работу в другом месте то есть я не могла в том же самом университете продолжать работать и для этого после того как был выбор да то есть когда я закончила свою свою практику у меня был выбор то есть я переезжаю в другой штат нахожу новую работу беру всю семью за собой и везу. Нас. На то момент у вас уже, уже семья были, Да, уже, была, уже был муж, уже был ребенок. Мама моя с нами тогда была уже. И мама до сих пор живет с вами? Нет, мама прожила с нами два года. Потом мама решила, что в Америке ей было трудно, в Америке ей было, ей не нравилось, ей не было свободы. А что ей не понравилось? Сколько ей тогда лет было, когда она приехала? Ну сейчас ей 77, тогда ей было 65, грубо, говоря, 64. И ей тут не понравилось, еще она не могла тут быть часами. Она не хотела водить машину, она боялась водить машину, она не разговаривала по-английски, то есть она была привязана. Здесь в Оклахоме особенно, может быть, в другом штате было по-другому, но в Оклахоме она была привязана к машине, привязана ко мне. Я работала все время, я была научным работником, меня дома не было, я работала 60-80 часов в неделю, то есть я меня не было совершенно. Она сидела дома с маленьким ребенком и никуда не выходила, грубо говоря. То есть мама устала за два года, она сказала, я не могу больше, я хочу домой. Вы были науковым співробитником сколько лет? Три а, года я пробыла. И потом вы пошли в бизнес? Потом Полностью еще... изменили свое життя? Да. И когда мы решили, что переезжать это было дорого и страшно, и всю семью за собой вести это было трудно, и 80 часов работать на какую-нибудь компанию неизвестно где, которая, которая, кстати, в тот момент когда мы это все решали, одна компания Илай Это была компания фармакологическая, на которую я хотела работать. Mm -hmm. То есть у них была большая эм, нейро-программа, по которой они разрабатывали э э эм, лекарства против Альцгеймера, лекарства по по с памятью, димен дименшера, короче, связанные все с памятью лекарства. И работала, работало это отделение у них там было около 30 40 научных работников и это одно из лекарств, в которые, в которые они вложили были много денег, оно не клинические это исследования оно не прошло и они в один день закрыли полностью это все отделение. Вот эти триста40 работников, которых как я сказала, у нас на всю страну было сотни, все были там да? то есть получается в одно, в одно время мы все искали работу, лучше пускай она будет меньше. Ну будет на себя, не будет страшно, не будет никого, никого зависеть. В Украине наискладнейшее — это продать будинок. Мне так кажется, для предпринимателя. Угу. Что в Америці наискладнейшее в этом бизнесе? Построить в правильном месте, чтобы продался тоже. Потому что зависнуть с одним домом можно надолго. Если построить плохое качество в плохом районе, можно зависнуть с одним домом, и тем более с него уложить все финансы, а потом ничего с него не получить. Ну, нам повезло, я бы сказала, у нас в этом, в этом, в этом районе, у нас проблем здесь все продается за 24 часа. Только да, за 24, 24 часа. Да, то есть мы да. первый и второй. Ага. Надеемся, что и третий. Да. <laughs> Но ему еще далеко, ему еще как минимум месяц, может полтора. То, -то через месяц он Буду уже будет готов на, на продажу? Это да. просто... Они очень быстро yeah. строятся, то есть это все саму постройку, то есть даже фундамент мы заливали, фундамент занял неделю, а сама постройка заняла три дня. Здесь есть строитель, который работает чуть-чуть туда дальше. У них два дома. И они поставили, что интересно, вот нам инспектор рассказывал, который проезжал, они поставили два дома и два плана. И когда наливали фундамент, они их перепутали. И они перепутали. Поставили всю сантехнику, всю электрику, залили два фундамента, они не влазят правильно в площадку, то есть они получается там нужно, чтобы определенное место было от конца площадки, пришлось это все снимать и переделывать. То есть они начали это все делать, когда мы строили первый дом. Они до сих пор только коробки поставили. То есть они... прошел год, они поставили коробки, в смысле, что мы строим очень быстро, что мы хотим его быстро построить, люди строят год, два бывает вообще долго. Ще запитання про конкурентів. Чи багато тут багато дуже людей, багато людей, які будують, займаються цим бізнесом? Даже даже в этом просто в этом neighborhood здесь, как минимум, три-четыре строителя одновременно з'їздрять. Тобто, все рівно, незалежно від конкуренції, треба брати і робити, тому що mm -hmm. вона, мабуть, буде кисне. Конкуренція нікуди не денється ніколи, завжди буде конкуренція, просто Если, если есть потребность в домах, сейчас в Оклахоме есть потребность в домах, то здесь можно все строить. доктор наук. Uh -huh. Всего в Соединенных Штатах 100 людей, которые могут заниматься тем, чем вы занимались. Uh -huh. Почему сейчас этот бизнес? И что вам подобает в этом бизнесе? Свобода. Делаю, что хочу, когда хочу. Ну, конечно, много работаю. Но это такое дело. Работаю уже когда, я хочу. То есть я могу спокойно пойти и посмотреть моих детей, которые играют в волейбол. Я, мы рядом с семьей. У нас у моего мужа огромная семья. То есть мы рядом с семьей, мы можем видеть, когда мы хотим в Оклахоме жить намного дешевле, чем жить в любом штате, где бы мне пришлось бы жить. Мне пришлось бы где-то или на, на, побережье, или на западном, или на восточном. Была бы я на западном, на восточном побережье, мы за полмиллиона долларов с трудом бы выживали. <laughs> Потому что насколько все дороже в том же Нью-Йорке, в том же Лос-Анджелесе, правда? Для украинцев, которые еще и приехали, там mm -hmm. не так давно, несколько лет, а, какие уроки, какие порады вы могли бы им надать? Английский главное, и главное, чтобы были correct expectations, то есть правильные ожидания. Если ты ожидаешь, что ты приедешь, и все упадет с неба, и все прям будет великолепно прямо сразу, такого не бывает, все работают, все работают 80 часов в неделю, 100 часов в неделю, работают в двух, трех, четырех работах как, на, как надо, да? работаешь в каждом углу, где можешь, где можешь влезть. И работаешь, и потихонечку все получается. Просто нужно, нужно знать к чому ти работаєш. Я вам дуже дякую за вашу історію. Вона справді надихаюча, і я сподіваюся, що ті люди, які побачать вашу історію, вони почнуть рухатися.